Дорогая Эля, мы из города Минска поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе отличного настроения, успехов в учебе, хороших и верных друзей, здоровья, удачи и любви. Кричим? Да. Поздравляем! Ура! Рождения! Мы тебя любим! Дорогая наша Элечка, мы тебя поздравляем с днем рождения, желаем тебе всего-всего самого хорошего, доброго и светлого. Оставайся такой же открытой и искренней. Пусть тебя окружают всегда верные и добрые друзья. Любви тебе взаимной и чистой. Дорогая Элечка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе наконец-то сдать на права, чтобы покатала меня на тачке. Учись хорошо, пацана найди себе нормального, чтобы бабки водились и чтобы все твои мечты сбылись. Вихер, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю всего-всего самого наилучшего, чтобы у тебя в жизни все получалось так, как ты хотела, чтобы ты была жизнерадостная, такая веселая, такая наша любимая, такая хорошая. Люблю тебя, мое солнышко. Вихер, оставайся такой, какая ты есть. Поздравляю тебя, моя девочка. От всего сердца тебе хочу пожелать здоровья, женского счастья и, главное, удачи. Дорогая Элечка, я поздравляю тебя с твоим днем рождения. Ты уже стала совсем взрослой и потихонечку уже вступаешь во взрослую жизнь. Я хочу пожелать тебе, чтобы у тебя все всегда шло как по маслу. И чтобы здоровье у тебя было, и счастье, и любовь со стороны всех-всех твоих близких людей. И чтобы в жизни у тебя, в принципе, встречались самые-самые добрые, честные, искренние люди и верные друзья. Несмотря на то, что мы с тобой уже давно не виделись, я все равно по тебе очень-очень сильно скучаю и люблю тебя. Мы многое пережили с тобой вместе, и я думаю, что все-таки еще, наверное, переживем. Все основное я тебе думаю, что напишу. А пока что я хочу просто пожелать тебе всего-всего самого наилучшего. Я тебя очень-очень сильно люблю. Эля, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, успехов в личной жизни. Чтобы ты была всегда такой добрая, ласковая, отзывчивая, внимательная. Чтобы ты никогда не болела, слушала маму, бабушку, дедушку. Мы тебя очень любим, хоть иногда ругаем, не обращай внимания. Эля, с днем рождения! С днем рождения, Эля! Дорогая Элечка, поздравляю тебя с днем рождения, счастья тебе, здоровья. Чтобы все твои желания сбылись, оставайся такой же красивенькой и умненькой. С днем рождения, счастья тебе. Я поздравляю тебя с твоим днем рождения. Я не буду желать тебе банального здоровья и красоты, потому что я знаю, что у тебя это уже есть. Ты стала на год взрослее и мудрее. Снова в твой день рождения мы не вместе, но это не значит, что я не рядом с тобой. Я бы хотела сказать отдельное спасибо твоим родителям за такого человека, как ты. Я очень рада, что однажды мы с тобой познакомились, и сейчас ты моя подруга. Я знаю, что я могу обратиться к тебе и с помощью, и с советом, и ты всегда поможешь мне. Ты не осудишь меня, и это я в тебе ценю. Ты прекрасный человек, ты сильная, ты справишься с любыми трудностями, но я желаю, чтобы у тебя их никогда не было. Но если у тебя когда-нибудь и будет, то ты знаешь, к кому нужно обратиться. Я бы хотела много чего сказать, но я выделила самое главное. Я тебя очень сильно люблю, будь счастлива.